Илья, нервная концовка. За счет чего все-таки удалось добиться победы? Ну, скорее всего, мы боремся за тройку, хотим попасть на медали, давно не было медалей. Поэтому, скорее всего, играем до победного мяча, отдаем все свои силы. Ну и все, в принципе. Был эпизод, играли 4-3. Почему не удалось забить? Ну, потому что у нас ребята учатся в Калининграде, не ходят на тренировки. Ну, мы не отрабатываем, а со своими ребятами ничего не получилось из этого. Сегодня опять забил гол. Вспомнишь его сегодняшний мяч? Честно, нет. Я как-то уже забыл. А тот, за который получил приз лучшего? Приз лучшего. Ну, помню, что гол. Была обрезка, получается, хотели забросить нам за спину. У меня получилось мячик отобрать, перехватить. Я, недолго думая, решил пробить. Ну, получилось забить. Попал красиво, да? Да. Ну, спасибо, удачи в будущем, побед.